Дым токсичный очень. Вот этот вот. Подъезжаем к вулкану. Вот это вот все черное. Это все старая древняя лава. Потому что раньше этот вулкан очень сильно извергался. Наш водитель, у которого почему-то нет автомата, что не очень внушает доверие. Это просто наша пассажирка из Франции. Вот так вот выглядит наш лагерь. Здесь мы будем спать сегодня. Это наша группа. Все, началось восхождение на вулкан. Идти где-то минут 30-40.